Будьте осторожны, когда дует сильный ветер. Ух ты! Отсюда лучше всего запускать змеев. Ого, Джонни, как тебе удалось запустить змея так высоко? Это мой секрет. О, запускайте своих жалких змеев. Вот, глядите, ни один змей не взлетит выше моего орла. Мой орел лучший! А, Питер, с твоим змеем что-то не так. О, нет, орел упал. Питер, змей не может быть любой формы. Да, Питер, если змей не сбалансирован, он не полетит. Питер, помочь тебе сделать змея по правилам. Я вам еще покажу. Не пойдет. Что у нас твердое, как камень, но такое, чтобы можно было согнуть в дугу? Ага, я понял. Так, и где же она? Дорогая, не видела мою удочку? О, да, удочка — это то, что надо. Мой шедевр готов. Суперсмерч! Ребята, у нас проблема. С юго-востока на нас надвигается сильнейший тайфун. Нужно срочно убедиться, что город готов к этому. Хорошо, Джин. Да, погодка, что надо. Докажи, что ты лучший. Вперед, суперсмерч! Ого, вот это да! Ты лучший змей в мире! Ха-ха-ха-ха! Ой, нет, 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 нет! Ой! Ай! Суперсмерть! Порт мы проверили. Можно возвращаться в город. О, воздушный змей? Кто запускает змея в такую погоду? Еще немного, еще чуть-чуть. Есть! Порядок! Ой! Осторожно! Питер, ты цел? Кажется, да. Быстро бежим в безопасное место. Да. Питер, пойми, я едва успела тебя спасти. Я так тебе благодарен. Очень опасно выходить на улицу, когда дует сильный ветер. На тебя может упасть вывеска или дерево, или задеть любым летящим предметом. Поэтому в те дни, когда предупреждают о сильном ветре, не выходи на улицу. А если ты на улице и начался сильный ветер, постарайся поскорее укрыться в помещении. Еще есть риск получить разряд тока от электрических кабелей, фонарных столбов или светофоров. Не прикасайся к ним. Ты понял, Питер? Да. Когда дует сильный ветер, лучше посидеть дома. Ты прав. Ого, змей Джонни опять выше всех. Джонни, так в чем твой секрет? Ну, секрет в том. Вперед, суперсмерч! Ух ты, Питер! Твой змей взлетел выше всех. И он прекрасно сбалансирован. Ха-ха-ха-ха! Суперсмерчу нет равных, он пережил настоящий тайфун. Ну и ладно. О,
нет! Мой суперсмерть! Пиу-пиу-би-би-би-би-пиу-пиу. Если что-то произойдет, пиу-пиу-би-би-би-би-пиу-пиу, то Эмбер к вам всегда на помощь придет. Мы все спешим мир познавать, забавно жить на свете нам. Только надо постараться, чтоб никто не пострадал. Поможет Эмбер вам. Пиу-пиу-би-би-би-би-пиу-пиу. Если что-то произойдет, пиу-пиу-би-би-би-пиу-пиу, то Эмбер к вам всегда на помощь придет. Пиу-пиу-би-би-би.